Интересный, необычный элемент, который точно не в каждой квартире можно встретить, это вот такой вот камин. Это не просто имитация, а реально дровяной камин. Нам повезло, потому что застройщик на перекрытии, он оставил дырку для камина. Но мы его летящим сделали. Вообще такие камины стоят где-то 1 000 000 рублей. Заказчица нашла за 300 000. То есть он функционирует, то есть прям можно подкинуть дровишек, поджечь. Мы во время стройки включали, он работает.